Всем привет, ребята, меня зовут Филипп, и сегодня я вам покажу 5 каминов в Майнкрафте, которые я вам еще покажу, как их построить. Ну и давайте я вам покажу их. Вот они, эти все камины, вот такие вот каминчики. И мы на вот этой вот доске и на противоположной доске мы будем делать их. Я вам покажу их, как делать. Ну вот, я вам, как предполагаю, я думаю, что этот самый дешевый. Потом дороже вот этот идет. Потом этот. Ну и самый дорогой это вот этот, потому что это, наверное, самый дорогой, потому что этот блок только можно найти в данже края, там где эндер-дракон. Вот так вот. И там где куча эндерменов. Я вот такую вот себе еще арку построю. Ну давайте начнем с самого дешевого. Это вот такой вот каминчик. Берем, значит, вот эти вот все блоки, которые нам все нужны. Такой вот камин. И потом когда все покажу вам, как они строятся, я потом еще покажу, как их можно декоратировать, так скажу. Ну вот, сначала для первого нам надо сейчас мы берем сначала вот такой вот блок. Нет, все по-английски. Ладно, вот так вот их ставим. Потом посередине вот сюда ставим вот этот блок из ада. Потом проделаем тут вот такую вот дырку и заставляем вот эти вот блоки каменные кирпичи. И потом нам надо взять вот такие вот ступеньки с каменных кирпичей, вот так вот их поставить, потом вот так вот, и потом это все надо соединить. Ну и вот так вот их сделать, такую вот стенку. Ой. Так, теперь здесь вот проставить заборчики вот такие вот, как угодно хотите. И вот здесь огнем зажигаем. Вот. И вот первый, самый дешевый камин у нас получается. И второй камин, это у нас, ну, подороже там, не знаю. Давайте приступим к нему. Сейчас я вот это вот все уберу. Так. Вот теперь у нас идет кирпичный. Тут нам вообще 2 вида блоков надо. Ну давайте уже приступим. Значит, берем полноценный блок кирпича, потом ставим их вот так вот. Сразу проделываем дырку для огня. Потом вот здесь вот, как в этом мы делаем. Потом ограждаем это все сразу. Потом нам надо взять ступеньки кирпичные. Вот так вот. А, нет, не так. Надо вот так вот их поставить. Извините за ошибку. Ой. Вот так вот. Потом и вот так вот их ставим. И тут нам надо уже сделать вот так вот. Это у нас получается раз, два. Вот так вот. Теперь надо нам тоже внутри сделать стенку. Вот здесь. И зажечь. Вот так вот. Ну и вот. Теперь третий у нас, который еще подороже. Ну, кварцевый. Ой, нет, ребята, у меня тут загорелось. Случайно. Блин. Если у вас тут дом деревянный, ну, я не знаю, я тут
Просто так для проверки тут поставил дерево, загорится оно или нет. Вот с этим вот таким камином какой-то косяк, который мы сейчас построили. Или это я сделал. Вот почему он, наверное, дешевый такой. Вот тут еще дешевле. Но с ним такого косяка не произошло. Ладно, давайте уже строить. Вот этот потом. Ну и давайте его делать уже. Вот эти вот. И давайте нам понадобятся тоже такие же блоки, только другие, короче. Так, такие же, как здесь. Потом вот так вот ставим их. Вот так вот. Вот так ставим. И потом вот так вот. Вот. И тут снова делаем так же все. Вот так. Вот здесь. Чтоб вечно горел огонь. И вот так вот. Вот теперь у нас получается уже третий. Вот. А теперь еще подороже. Вот такие вот. Ну тут это очень легко найти в пустыне. Но эти блоки, их сложновато найти. Да. Ну давайте уже приступим к постройке этого камина. Значит, берем вот эти вот наши блоки. Вот это вот мы берем. И снова такие же. Уже у нас 3 камина, по-моему. Где-то так. Ну и давайте уже приступать строить. Вот так вот. Вот так вот все. Мы сразу вот здесь вот проставим. Потом нам, значит, надо вот так вот сделать. Потом вот так вот. И вот здесь снова ставим. Ой, не так. Чтобы они, да черт, вот так вот скрепились. И снова же делаем все то же самое. Делаем стенку. И последний штрих — это огонь. Вот так вот. Ну а теперь самый дорогой. Он реально очень дорогой камин. Вот этот вот. Его очень сложно найти. И давайте уже приступим к его строительству. И тут нам надо уже 3 элемента. Вот смотрите, получается у нас самый дешевый 3 элемента и самый дорогой. А все остальные у нас по 2 элемента. Ну давайте уже, что я заговариваюсь. Я вот уже хочу сразу вот прям уже проделать это. Вот так вот. Потом вот так вот снова делаем заборчик. Так, что у нас там дальше? Потом делаем вот так вот. Еще плиты. Но это реально очень дорогой. Вот так вот. Потом надо нам сделать снова же стенки. Стенку. Такую вот прекрасную. Ну и самый последний штрих — огонек. Без огня это никак. Ну как камин без огня? Ну и вот, у нас теперь получается самый дешевый, подороже, еще дороже и самый дорогой, который только есть, наверное, в Майнкрафте. Нет, это не самый дорогой. Ну если вот бедрок его самый дорогой, потому что его в желании невозможно добыть. Ой, снова косяк? Нет, у меня пока... Ой-ой-ой-ой, блин, у меня тут один блок сгорел. Сейчас... Ой, я же этот блок убрал-то. Сейчас мы это все восстановим. Да, конечно, ну реально косяки какие-то происходят.
Ну, вы должны, ребята, следить за этим, потому что, ну, вот так вот. Ну, вот уже у нас вот такой вот камин. Ну и что ж, ребята, на этом мы уже заканчиваем. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока.